Всем привет! Сегодня мы попытаемся добыть золото вот из такого вот разъема. Обычный интернетовский разъем. Если приглядеться, вот видно желтые контактики. Камера у меня хреновенькая, так что сейчас сфокусируется получше. Ну, видно. Но разбирать я его при вас не буду. Я это сделал уже за кадром. Точно такой же разъемчик. Вот он у меня уже в разобранном виде лежит. Вот так вот у меня получилось. Ну и теперь все эти контактики закинем в азотную кислоту. И посмотрим, что у нас получится. Кислота у меня разбавленная. Вот реакция пошла, видно пузырьки. Ну что ж, когда все растворится, покажу, что получилось. Итак, вот что у нас получилось. Прошло не знаю сколько времени, не засекал, но где-то около получаса. Если приглядеться, видно, все-таки такие золотинки там плавают. Не знаю, как настроить, чтобы показать это все. Ну, хреновенько, но видно. Ладно, сейчас сольем это, процедим. Повидавшая тряпочка опять. Смочу немножко. И переливаем. Что-то как-то слишком много срани от этих. Не растворилось почему-то. Может, кислоту слабенькую просто взял. Ну вот, промыли. Ну вот, в принципе, что у нас получилось с одного разъемчика. Немного, конечно, но все равно. А если таких разъемчиков взять штук 100, то уже будет довольно-таки ощутимо. Ну, сплавлять я это не буду. Это уже, когда поднакоплю побольше, потом сплавлю. Сейчас разъемов таких у меня не очень много. Ну вот и все, в принципе. До новых встреч.